Стойте! Стало слишком тихо. А просто тихо уже было? Твою мать, слишком тихо уже подразумевает просто тихо. Да, но сначала должно быть просто... Но теперь-то здесь точно не так уж и тихо. Морти, идем, нас ждет очередная поебтина. Полиция, на моей лужайке какой-то странный похотливый водяной. Почему они вообще для тебя так важны? Если речь обо мне, то причина может быть любой. Хватайте цепи, пора суету навести. Давай, давай! Кажется, папа остался снаружи. На помощь! Помогите! Ого, мы что, мы были там Блейдами? О, жесть! Рик, Бет, так вы все-таки меня любите! Не, я люблю ее, она любит тебя, и эти понятия не пересекаются. Покопаемся в вещах Рика. Саммер, он же запретил! Не-а, не-а! Сказал же не трогать, мой гоп... А куда мы спускаемся по этим футуристическим металлическим тоннелям? Давайте, охотитесь на меня! Еще рано охотиться! Проголосуем. Никаких голосований и обсуждений. У нас не демократия, а Рик публика. Либо ты за, либо нет. Я точно за, я никогда и не была против. Я тоже! Блин, да что ж тут такое творится? За будущее! Деда, осторожнее, что мне делать? Мы разберемся! Хватит уже убивать друг друга! Джерри, список желаний? Я хочу побывать на всех играх высшей лиги по бейсболу. Хренушки!